计划找保险套，而且里面很多细节啦，很多心事都可以在车上大家一起来聊一聊，用快乐的心情迎接任何的状况Идиот-то ведь, а? Идиот. И поехали, глянь. Ты видел, нет? Київським часом. З Краснодара до Криму перестали їздити пасажирські автобуси. Маршрути з Краснодара в Феодосію, Сімферополь і Севастополь тимчасово закриті. Про це повідомляє Інтерфакс Південь з посиланням на інформацію довідкової служби автовокзалу Краснодар-1. Доставка пасажирів до Одеси здійснюється через Ростов-на-Дону. Нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляли про закриття Керченської колонної переправи. Да не ходи, стирать-то полно. Ой! Сволочь, а! Ну, я так понимаю, что он не просто будет сидеть и бухать, как все остальные. Все, ребята, можно расслабиться. Рабочий день позади, впереди целый час программы «Юмор на заказ», где вы можете передавать приветы, можете признаваться в любви, можете слушать любимый юмор, да и вообще всячески отдыхать. Направо. Или
может прям... Не, лучше направо. Я там плохо. Твою мать. Не открывается, ёпта. Вот это вы придурки, блядь. Нахуя что его там остановили, блядь? А что тут уехали?加上在合作啊，没办法交，没法做，这怎样？哎呦，嗨！哇，你现场目击耶！他离他远一点，你知道？不然他要过就让他过，离他让他自己跑。可是他一转，他又转又往内线切的时候，我知道完蛋，要出事了，完了。我们那时候如果距离不够的话，你知道吧？就撞了。这个他妈真的太过分了，那个。他没撞到人哦，那个后车他差一点，好像没撞到人，差一点摔到。对他还好没有摔倒。Олег! Олег, ты что делаешь-то? Охуеть. И там стоит. Вон, видишь? Вон, сейчас будем поворачивать. Как мама чихает. Да хотя, знаешь, что... Опа! Ебать.
啊。Нихуя себе. Ебать. Там урод Ебать. Наступил. Опа, авария. Опа! Ать. Ёбаный в рот. Ай-яй-яй. Нахуярились.因为原本路破是哎呦！哦，闯红灯。Fuck. Oh, shit. Fucking idiot. Oh, Jesus. Oh, fuck. Oh, stop. Fuck's sake, stop. Fucking hell. Fucking idiot. Oh,
哎哦。加油！Прицеплен прицеп грузового автомобиля. Я паспорт подойди к грани. Красавец, уже он думал, что он пролезет. Боже. Я сейчас смотрю, думаю. Не знаю, смотри, на Целиковой. Зашибись. Тише, тише. Куда ты едешь, ёб твою мать, блядь? Да тише. Красавец, блядь.哎呦喂！
这个骑车嘛是咧见天。我甲做啊。Блин, придурок, козел, а? Козел, Съебали, сука!什么的，有一些就是板桥这附近不是蛮多的。啊！吓死人了！这真的。Сразу, чтобы вот сразу новую рекламу, правильно понимаю? На сайт.ру написано. Да. Да. И там написано Форс. И чё, блядь? Вот ты едешь, и чё, блядь, дальше-то думаешь, чё нахуй? Придурок, блин. Заезжаешь туда. Бледная лежит, не могла
Уебал все машину нахуй. Но. Твою мать! Бронировано? Ебанулся. Американцу деваться некуда было, потому что было 3 золота уже наших, и 4 не хотели отдавать нам. Ёб твою мать тебя, блядь! А я еще...
Там вперед улетел. Повалил. Тебе придется соседскую девятку брать нахуй.后边转来。Ля-ля-ля! Ебать.从那个有没有怎么样？有帮我叫警察吗？还没。投奔交流道。这是哪里？投奔交流道。Нихуя себе, блядь. Ха-ха, нихуя. Пацаны залипли на. Че, блядь, дурак, что ли, блядь? Кто был следующий? Мы вот вам 3 имени называли. Чуть ранее вспоминайте, пожалуйста, или звоните 8495-2202. Ну как ответить? Че ты творишь, блядь? Ты че, дурак, что-то? Ты че делаешь, а? Гондон вот! Я гондон! Тихо, тихо, я с ребенком, ёпта! Тише, тише, тише! А нахуя ты так делаешь?要向撤收路段，本路段限速61公里。开下去。Мудак, что ли, блядь?
往右前方行驶，往右前方行驶。哎，我怎样？妈，你们怎样？Приехали, блядь.他在干嘛？他在跟那台尬掐。Я говорю, направо. Я? Блин, красиво. Охуенно. Мечта российских автомобилистов об открытой базе ГИБДД скоро исполнится. То, что когда-то в ГАИ добывали лишь по большому блату, станет доступным каждому. Пробег сможет пробить ее на угон или участие в авариях, когда количество Вот ел, блядь. Воротик не видно, ебаный рот. Куда он там?